Здравствуйте, вы на канале Мастерская Android. Сегодня мы будем менять тачскрин на телефоне Lenovo A536. Собственно, приступим к его разбору. Снимаем заднюю крышку, батарейку, вынимаем сим-карты и раскручиваем. Так, раскрутили. Дальше мы среднюю часть отделяем от передней части. Отделили. Плату придется снимать полностью, потому что вот в это отверстие не пройдет сам шлейф тачскрина. Поэтому приступаем. Отсоединяем шлейф матрицы. Отклеиваем динамик. Отклеиваем вибромоторчик. Откидываем камеру. Здесь вот аккуратно, обратите внимание, когда будете снимать плату, сначала обязательно отключите качельки громкости и включение, кнопочку. Тачскрин откидываем. И в принципе все. Здесь у нас на защелочках. Приподнимаем, снимаем плату. Убрали плату в сторону. И все, теперь мы можем приступить к снятию тачскрина. Выставляем фен на 200 градусов. Снимать я буду, как обычно, пленочкой. И помогать себе я буду медиатором. Греем по контуру. Тачскрин этот уже переклеивался, поэтому сняться должен быстро и без проблем. Греть долго не надо, чтобы не поплавить пластиковые края корпуса. Снимать будем с боковой части. Начинать. Оставляем фен включенным, чтобы помочь себе прогреть, если что, участки, которые уже остынут. Вынимаем тачскрин. Отложили в сторону. Теперь нам надо убрать остатки скотча, зачистить поверхности рамки, зачистить от развода саму матрицу. Фен нам больше не нужен. Дальше приступим к проклеиванию. Берем нашу мусорочку, пинцетик и аккуратненько, чтобы не повредить матрицу. Самое долгое, что я буду делать, это зачищать от скотча. Сильно телефончик не прижимайте, учитывайте то, что вот здесь вот у нас шлейф матрицы, и его повредить нельзя. Если вы передвигаете сам телефон на столе, то учитывайте этот факт. Потому что шлейф повредить очень легко, просто-напросто можно попасть на матрицу и заказать потом матрицу. Стоит она гораздо дороже, чем тачскрин. Когда зачищаете боковые стороны, не повредите матрицу. Угол вашего скальпеля должен быть поставлен так, чтобы он не цеплял саму матрицу.
Конечно, гораздо удобнее зачищать рамку, когда матрица не стоит. Но в нашем случае матрица приклеена к рамке. Скотч мы убрали, теперь мы зачищаем остатки клеющего слоя этого скотча. Если вот он такой просто размазанный и тоненький, то в принципе не обязательно счищать полностью. Главное, чтобы у нас была гладкая поверхность без выступов скотча, чтобы у нас ровненько лег следующий слой скотча. Сейчас будем проклеивать 3М-овским скотчем двусторонним, 4-миллиметровым. Рамка очень тонкая, поэтому где-то на миллиметр я делаю заступ на матрицу. Этот миллиметр закроется рамочкой самого тачскрина. Видно это не будет, а проклеено будет лучше. Обязательно прижимаем свой скотч, который наклеили. Если его не прижать, он будет приклеен плохо. Не забываем, что заклеивать отверстия под камеру и под датчик света нельзя, так как потом они не будут работать. Здесь вот немножко надо подрезать, потому что скотч улегся на другой скотч. Не допускайте этого, так как в этом месте высота проклейки будет больше. Соответственно, в этом месте тачскрин будет топорщиться. Теперь займемся очисткой дисплея. Обычно я делаю это спиртом. Сначала мы уберем основные загрязнения от предыдущего клеющего слоя скотча. Спирт быстро испаряется, не стесняйтесь. Спиртом вы ничего не испортите. Ну, конечно, желательно не наливать прямо по много. Относительную красоту мы навели. Смотрим наш новый тачскрин. Проверять я его не буду. Вообще в этой стадии мы должны подключить тачскрин, плату, включить телефон, проверить его, сам тачскрин на работоспособность. Я это делать сегодня не буду.
Защитный слой скотча мы сняли. Вытаскиваем новый тачскрин из упаковочки. Аккуратно стараемся не заляпать заднюю часть, хотя она у нас проклеена. Снимаем пломбу. Аккуратно здесь надо поддеть защитную пленочку. Снимаем. Ставим на место. Аккуратно прижимаем по контуру. Прошлись. И в принципе можно дальше собирать телефон. Все в обратном порядке. Ставим плату на место. Приклеиваем кнопки. Виброзвонок, динамик. Матрицу подключаем. Тачскрин. На тачскрине двусторонний скотч. Можно его снять и приклеить как положено на двусторонний скотч. Защелкнули. Фронтальную камеру ставим. Шурупчики у нас разные здесь. У нас 4 шурупа, 3 винта. Шурупы подлиннее. Шурупы крутятся по углам. Вставляем сим-карты. Вставляем батареечку. Закрываем заднюю крышечку. Снимаем защитную пленочку. И для того, чтобы у нас хорошенько приклеился скотч, мы чуть-чуть погреем и прижмем. И протрем обычной салфеточкой по углам. Чуть-чуть прижимаем. Сильно разогревать не надо, тут буквально символически. Каких-нибудь там 10-15 секунд разогрели, отложили и притерли. Фен нам больше не нужен. Ну что, включаем. Все отлично. Телефон в рабочем состоянии. Всем спасибо за просмотр. Ставим лайки, подписываемся на наш блог и группу ВКонтакте. Всего доброго, до свидания.